блядь, никто никакой не звонит. Девчатки сидели прямо у дверей. Звони. Небрежно бросив на подоконник. Я так замерзла, страшишь обогреть. Не протянешь озябшие ладони. Я так замерзла, страшишь обогреть. Не протянешь яркие ладони. Я их возьму, и каждый наготов перецелую, сердце согревая. О, если б ты ступила на порог, но потушит последние трамваи. О, если б ты ступила на порог, но в парк ушли последние трамваи. Нормально ход. Струна порвалась.